Увидев скучающую Эду, подруги спешат к ней. Она говорит им, что обручилась с роботом и называет Серкана надменным сухарем. Тем временем Серкан подошел сзади. Он приглашает Эду потанцевать. Эда говорит, что если это часть игры, она вынуждена согласиться. Эда жалеет, что обручилась с ним. А Серкан говорит, что ни о чем не жалеет. Фифи -фи. застукала репетирующего. С ней разговор Ардема. Закончилась музыка. А Серкан и Эда и не заметили. Наступает момент Никяха, когда молодым одевают кольца и обрезают красную нить. Мать Серкана все не решается это сделать. Она посылает Сейфи к тетушке Эды. Но та говорит, что это должна сделать она. В итоге обычаи были соблюдены. И публика требует поцелуй. Отец Серкана не принимает помолвку сына. Он говорит ему, что тот делает все очень быстро. Спешит и на работе, и в личной жизни. Серкан просит отца не поступать плохо с Эдой и мать сегодня оставить в покое. А Селин тем временем дает совет Эде не позволять Серкану разбить свое сердце. Что это значит, спрашивает Эда и та говорит, что они с Феритом уже живут вместе, а вот у них с Серканом продолжение может и не быть. И вдруг Эда говорит, что они с Серканом тоже будут жить вместе, здесь у него дома. Расходятся последние гости, а Серкан с Эдой решили еще поболтать. После разговора о звездах и о Вселенной, Эда спросила у Серкана, почему он живет с родителями. Серкан рассказывает, что мама попросила, так как она дальше сада никуда не выходит. Уходя, Эда оставляет кулон на столе. Наступает новый день. Утром за завтраком тетушка возмущается, какая холодная мать у Серкана. Как вампир. Эфир говорит, что собирается с ней встретиться. Хорошая идея, говорит Эда, пусть знает, что Илды скруче палат. Тем временем Серкан утром занимается лошадьми, а затем уезжает на работу. Как идея, заходят подруги и подтрунивают над ней, что она вступила вчера в общество богатых и станет теперь такой жестокой и надменной, как они. Эда смеется и говорит им, что никогда не изменится. Девушки узнают, что Селин бывшая девушка Серкана они заметили, что она уж очень дружелюбна и весь вечер смотрела на жениха. Эда говорит им, что у нее есть жених. Эда разволновалась, что Серкан не заехал за ней на работу. Она решает поехать к нему сама. Сейфи сообщает, что Серкан уехал в офис увидев коробки с ненужными вещами Серкана. Эда помогает Сейфи разобраться с ними. У Айдан нет аппетита. И вдруг приезжает Селин. Для того, чтобы выпить чашечку кофе и поехать с отцом Серкана в офис вместе. Альптекин идет собираться, а Селин жалуется Айдан, что Серкан ее не любил. Поэтому и не делал предложения столько лет. Айдан рассуждает о напористости Эды и тем, что она чем-то привлекла Серкана. Она говорит, что мужчину не нужно ждать, а нужно сделать первый шаг. Селин сожалеет, что сейчас они обои помолвлены. Айдан заявляет, что это не свадьбы и все несерьезно. Селин так не думает, судя по тому, что они собираются жить под одной крышей. Айдан отрицает, сказав, что знала бы о таком решении. И вдруг появляется Эда с коробками. Она говорит, что помогает Серкану убрать вещи. Айдан начинает задавать Эде вопросы но та говорит ей, что лучше спросить у Серкана. Когда Эда наконец-то приезжает в офис, Серкан ругает ее при всех, что она опоздала. Далее он велит всем идти на собрание. Тем временем мать Серкана пытается восстановить равновесие при помощи йоги. Она говорит Сейфи, что эта девушка сложнее, чем она думала. Взяв телефон, она пытается звонить Серкану, но тот сбрасывает звонок, так как у него важное совещание. В своей команде Серкан говорит, что все должны быть сосредоточены только на работе, и ничто не должно их отвлекать. Рабочие говорят ему, что у них и так нет личной жизни. Серкан дает Эде кучу заданий. В кабинете Энгину и финансовому директору Серкан говорит, что будет принимать участие в тендере на ресторан. Энгин сомневается, что в этом проекте будет прибыль. Серкан замечает, как финансовый директор выходит и начинает кому-то звонить. Он просит Энгина срочно набрать Кану Карадаку. Энгин говорит, что у него занято. Когда Карадак перезвонил, Серкан велел сбросить звонок. Серкан, встретив, выходя из кабинета Эду, просит ее работать и не мешать другим а Энгину дает задание съездить к отцу и к Селин для того, чтобы получить подписи для нового тендера. Серкан встречает Каана Карадака, который работает на той же улице. Карадак рассматривает социальные сети подруг Эды. А Айдан позвонила Айфир и пригласила ее на чашечку кофе. Фифи -фи зашла в компанию проведать Эду. Это замечает Ардем, который развеселил девушек своими теориями. Далее у Эды стал активно интересоваться про ее подругу. Она постоянно что-то кому-то строго говорит по телефону. Больше я о ней ничего не знаю, сказала Эда. Ардем говорит, что любит разгадывать загадки.